Можно? Да? Ну хорошая игра. Хорошая игра. С угла. С угла? Извини. Почему не показать, что вообще? Ну что, у нас камера, если тебе покажется, посмотрим. Хорошо, если нормально. Одна камера не стоит. Что, я даже камеру не стою? Эту камеру я тоже вижу. Один вижу. Да я все вижу. Я сразу увидел. Я плохо сам. Mercedes?
все одно надо. Сразу будешь кидать? Да, да, где-то это. Первый раз. Сейчас уводились.
пока можно. Тоже 1-0 выиграл, да, первый? Да. А потом с Марсом пошел. Ну, не, ну, вчера абсолютно такие, да, да. Чемпионы мира лица, да, не могли. Сейчас. Да. Такая вот сижу дурочка. Два. Один.
достаточно люди. Хороший. Из-под стола надо смотреть.
У меня, видишь, такой же кинуло, подожди. Раз, два, три. Давай вот так попробуем. Сделать ставку сюда. Не туда сделала ставку. Не туда. Thank you.
еще одна надо. Может быть, и нет.
татарская морда, а таки. Как подошел я душечки. Говори, лучше бы я кинула. Давай что? К тебе подойти. Давай, давай попробуем. Только давай что Сатур меня потом не бил, не бегал со мной. Да, все пошло. Ну простая. Короче, я не подхожу ни к тебе, ни к Сатуру, да? Я поняла, ты должен стоять во время следующей пары, меня значит. Крикните, кому надо будет помочь, ладно? Хорошо. Ну что, мне надо, чтобы я с Марсом выиграла. Я один раз выиграла, с Кубати. Надо сейчас с Марсом. Сейчас зачем? У нас один на один. Душишь девочка. Почему не кинула? У меня тут один раз. Thank you.
Да, заработать все больше. Если мне немножко воды, хочу лекарства. Аля. Что, паузу тебе сделать? Паузу? Пока он несет, да? Воды не можешь взять? Нет, даже стакан нет. Там не было воды. Там в кулере, может, где-то есть. Кулер. Бутылки вон на столах. Блин, я ее, короче, перелил особо. Сейчас, отгнали. Давай, на здоровье. Чтобы не пролить до конца. Ну, принес полный, что да. Ну, не русский, не просто. Надумал, делать немножко хватит. Два глотка Продолжение следует...
потери. Уже второй раз я душевшим выиграю. Второй раз. У нас 1-1. Ничего такого. Сейчас 30 минут. Кто выиграл? Душевш выиграл. Душевшкин выиграл. Вот уж что. Вот ты везучая. Я везучая.